Так, друзья, всех приветствую. Очередной интересный случай Гранта 8 Клоп. Сейчас завожу, ну и все услышим, я думаю. Вот такие вот интересные звуки издает двигатель. Скажу сразу, предварительно смотрел камерой в цилиндры через свечные отверстия. Никаких следов нету, задевания, утыкания поршня, головку и так далее, и так далее. Масложора в двигателе тоже нету, то есть как бы по поршневой тоже должно быть все нормально. Я думаю, что это постель распредвала изношена, но, как говорится, время покажет. Разбираем и смотрим. Посмотрим, ошибаюсь я или нет, потому что у этого двигателя, знаю, очень долгий и длительный перегрев был, так как на нем не было установлено с завода датчик температуры двигателя. Поэтому, думаю, все-таки дело в распредвале. Посмотрим. Так, сдвинул ГРМ. И вот смотрите, несмотря на то, что толкатели сейчас, как говорится, толкают на распредвал, как говорится, я уже вижу люфт. Сейчас все равно снимаю постели, снимаю распредвал, вытаскиваю все толкатели, ставлю распредвал обратно и зажимаю опять постели. И мы проверим уже точно, люфтит ли распредвал в постелях. Так, головку с Гранта снял. По цилиндрам пока что все нормально, но уже под вопросом герметичность. Не знаю, почему это происходит у нее, но видно уже еще чуть-чуть ее продавило бы прокладочку. По поршневой. Так, ну 2 цилиндра тут под вопросом. Что-то когда камерой смотрел, особо видно был нагар, но не такой явный. Вот 2 и 4 видно чистые поршня. А вот 1 и 3 как будто бы кидали масло. Сейчас снимаю поддон, вытаскиваю поршневую, ну и будет все ясно. Возможно, что даже перегородки. Потому что как бы люфта-то особо у поршневой нету. Возможно, что просто перегородки полопались из-за низкооктанового бензина, который сюда лился изначально. После моего совета начали заливать 95-й, но движок проработал на 92-м бензине, и я боюсь, что перегородочки не выдержали от детонации. Посмотрим. Так, смотрим. 1, 3 у нас под вопросом, закиданы поршня маслом и нагаром. И вот смотрим на шейку шатуна, она смещенная очень сильно влево. Вот так вот она ее делает. Большой люфт. 2 по центру более-менее ходит. 3 тоже очень сильно смещен. И не особо он хочет смещаться в центр. 4 чистый поршень тоже более-менее по центру работает. Мои любимые облегченные шатуны. Если честно, всем рекомендую ставить 10-е шатуны и поршневую вводить на полноразмерную. Но вот так вот себя ведут облегченки. Сейчас откручиваю, вытаскиваем поршня и посмотрим. Так, ну что, вытащил поршневую. Что мы видим? 1 цилиндр. Закидывало масло. Смотрим. Одна сторона, 2 сторона. Как мы видим, из-за перекоса шатуна у нас поршень был не горизонтально, работал в таком положении на перекос.
Соответственно, тут следы, и тут он терся. А стук давал, скорее всего, шатун, который в поступательных движениях вращательных он бился о щеку коленвала. Там есть потертости, именно явные на первом и третьем цилиндре. Второй цилиндр, как видим, ровная посадка. Он и износ. Видно, что по центру тефлоновое покрытие стертое. Третий тоже закидывало явно масло сюда. И тоже работал не в горизонтальном положении. Тоже есть следы потертости на щеке коленвала. То есть он, получается, стук давал при каждом вращении. Четвертый работал нормально, без смещения, и износ видно ровный. Кстати, на каком тут вкладыше прям явно было износ боковой. Да, вот тут видно, хорошо работало на износ в таком положении, не горизонтальном работал, и вот тут даже проело. И здесь видно потерто сильное из-за того, что он перекошен был на коленвале. Подводя итог, рекомендовать буду однозначно установку десятых шатунов и Калинской, ну, 10 поршневой 8-клапанный, потому что вот это вот Г, как видим, работать адекватно не может. Хотя предыдущая работа по этому двигателю производилась, а именно капитальный ремонт с расточкой коленвала, с заменой поршневой, с расточкой цилиндров, фрезеровка плоскости блока была, фрезеровка ГБЦ была. Вот она головка у нас. Головку, не знаю, возможно, фрезерну для уверенности уже. Ну и обязательно будем все-таки менять постель распредвала и разворачивать канал распредвала заново. Как я говорил, уже эта головка имела длительный износ до посинения толкателей и шайб. Длительный износ, а длительный перегрев. В районе полугода минимум на ней ездили с перегревом, не зная температуру двигателя, поэтому здесь такие последствия выплывают. Короче говоря, все везем в расточку, предварительно отмыв. Ну, все именно головку. Да, и по распредвалу вопрос у меня еще. Замеры снимем распредвала, насколько он адекватный, либо придется искать новый. Если в нормальных зазорах шейки, то оставим. Снял коробку с любимой гранты, но видим следы тут полета осколков. Вот так вот выглядит подшипник выжимной. Чуть-чуть начал высыпаться. Соответственно, у нас из-за подшипника вот так вот выглядит лапки сцепления. Съела их полностью, где-то проточила, поэтому рывки у сцепления были. То что тут вообще интересно, конечно, состояние, я такого еще не видел. Сцепление Крафт, как говорится, на всех машинах оно у меня работало без проблем с максимальной нагрузкой, но здесь что-то пошло не так. И вот благодаря вот этому подшипнику, видимо, пришла хана сцеплению, потому что вот этой обоймой прорезала лапки у корзины. Что, снимаем. Вот так вот выглядит диск. Демпферы в идеальном состоянии.
пружинки не болтаются, есть следы гари. Как бы еще ходил бы и ходил. Ну и тут все плохо. Хотя износа как бы вообще и нету практически. Снимаем маховик на проточку. Так, по маховику как бы вроде как ничего не видно, непонятно, да, но работал он неполноценно. То есть где-то вот я смотрю сильнее потертости, пятнами. Короче, вопрос есть в его ровности, поэтому все-таки лучше проточить. Неохота потом еще раз снимать КПП, если будет биение какое-то или дергание при установке нового сцепления. Взяли тем более дорогое люковское сцепление оригинальное, поэтому протачиваем вместе с головкой. Так, головочку отмыл и вот распредвал поставил на место со своими родными крышками. Вот так вот он стучит. Следовательно, меняем крышки и разворачиваем канал. Так, друзья, чудо гранта собирается потихонечку. Прошла практически неделя. Блок расточен. Куплена 10-я поршневая 82,8. Какая сюда, в принципе, только и лезет после первого ремонта грантовской поршневой. Короче говоря, 10 штуны куплены, поставлены. На данный момент помпу решил тоже поменять. Там есть небольшой потек с отверстия. Не стал рисковать, машина собирается ехать на юга, поэтому ставлю новую помпу. Помпа ТЗА тольяттинская. В принципе, жду сейчас на данный момент головку с ремонта постели. И как дождусь, дособираю и заведем. Посмотрим, как она себя будет вести, особенно по шумам. Так, пытаюсь торцануть крышку. На самом деле зажать ее, в принципе, сложновато. Можно, конечно, обратными клочками попробовать зацепиться. Ну вот вроде бы в это место зацепился. Вроде как без биения. Сейчас попробую все это дело торцануть. Ну, примерно, я думаю, на миллиметр. Потому что здесь проще будет потом подтереть, чтобы 2 сотки где-то было зазор с распредвалом. Сейчас проверю еще раз. Так, после долгих манипуляций на токарном станке, короче, торцанул посадочное, торцанул по диаметру вот этот выступ, и плюс вот этот выступ тоже убрал, чтобы крышка после торцования вот этой поверхности зашла в имеющиеся дистанционные зазоры. В данный момент она у меня полностью встает. Притягиваю сейчас, вернее притягивал, проверял. Идеально по распредвалу люфт вообще полностью исключен. Осевой люфт, вот такой вот люфт осевой, он исключен полностью вот с данной доработкой крышки. Почему я стал протачивать старую крышку? Потому что вот купил я новую крышку, да, посадил ее, притянул, сейчас просто прижимаю, этого достаточно, чтобы понять, какой люфт. И вот он, люфт с новой крышкой. То есть по факту новая крышка ничего не дает. Нужно ее индивидуально подгонять под головку. Не стал новую крышку точить, поэтому проточил старую, дабы в случае порчи, как говорится, можно было новую крышку доработать. Ну, со старой крышкой получилось. Сейчас ее отмываю
от стружки, от грязи. И в принципе можно собирать. Головка, как мне сказали, плоскость торцевалась полностью, шлифовалась, фрезеровалась. И после уже дорабатывались каналы распредвала. Причем, как мне сказали, особо здесь-то его убито ничего не было. Что-то крышки вытянуло. Ну, почему-то, я-то знаю почему. Потому что перегрев движка был хороший. Вот так вот выглядит посадочные. Короче говоря, все в норме сейчас. Люфтов вообще нету по распредвалу. С учетом доработки крышки осевого люфта вот такого тоже не будет. Я думаю, шума здесь не будет. Возможно, что с завода это тоже ничего не подгоняется. Возможно, с завода это уже прослаблено и начинается лишний звук и звон. Все, продолжаем сборку. Так, очередной день. Сборка машины. Смотрите, я, конечно, предполагал, после ремонта постели будет просадка в регулировке клапанов. Толкатель, как я говорил, устанавливаю в колодку, и они у меня местами не путаются. Соответственно, машина регулировку проходила месяца 2 назад, то есть при этом просадку зазоров не должно было быть вообще. Здесь же после ремонта постели просадила зазоры на 25-30 соток. Соответственно, сейчас шайб 3,70 ходовых нормальных за размеров мы перепрыгнули на 2,20, ой, на 3,20, 3,30, то есть как бы это уже подходит к обслуживанию головка. Ну, там в том плане, что можно было бы изначально, если бы я не торопился с сборкой этой машины, торцевать клапана. То есть собрать предварительно замеры, снять и уже потом торцевать клапана, чтобы были оптимальные зазоры. Так что имейте в виду, после ремонта постели обязательно нужно перед установкой проверить и торцануть клапана, чтобы были нормальные шайбы регулировочные. Хватило на 2-3 года регулировок. Все, продолжаю сборку. Так, ну что, сборка практически завершена. Пыльник не поставил, сейчас посмотрю еще как по меткам, на всякий случай. И топливную рампу прокачал, сейчас воздух выпустил. Ну и первый запуск после сборки. Ну и наконец-то он заработал, как обычно, на Смеклов, без звона, на 10-х шатунах, на 10-й поршневой.